Там пошло? Шестигранник, тот шестигранник. Ну что, лью? Да лей, чё, куда делать? Нихуя вылили только. Вот, ребят, слушайте. Вот она и шумела. Здорово, друзья, это Ник 86. Смотрите, здесь есть мощный грубый инструмент и испытуемый. Помпа ТЗА. Как из прошлого видоса вы поняли, она у меня отхлебнула. Стала гудеть. Это оригинальная ТЗА, это не подделка. Проехала она у меня где-то 15К. И смотрите, почему она сдохла. Вышла смазка с антифризом из этого отверстия. А вышла она почему? Сальник сдох. В общем, что я хочу. Кстати, вот маркировка ТЗА А3. В общем, что я хочу. Просто ее разобрать. Аккуратно все это дело не получится. Я хочу ее просто размолотить. Ну, заодно контент. Теперь он точно не крутится. Крепкая штучка. Прям конкретно крепкая. О! Разобралась. Теперь нужно выбить. Вот смотрите. Вот это кизло и убило мой хороший подшипник. В общем, на самом деле помпа-то хорошая была, но сэкономили, блин, всего лишь на сальнике. Сальник стоит, ну, здесь максимум 150 рублей. И загубили 1200 рублей. Значит, поставили какой-то за 40 рублей сальник. Ну вот, поставил. Нужно нанести один мощный удар. Похеру. Так, смотрите, добрался до подшипника. Здесь он вообще весь шариковый. А если брать лузар, он роликовый. У него в основном ролики, а потом идет ряд шарики. А здесь тупо шарики везде. Ну вот они. Все заржавело. Абсолютно все, ребята. Вот в это отверстие вы вставляете шестигранник и все. Но что-то я поздно заметил. Ну да ладно. Сейчас нужно доразобрать. Так, отколол. И эту сторону. Угу. Угу. Блин, такая жесть. Шариковый подшипник сюда. Ну, блин, он не выдержит. Сюда только нужно роликовый ставить. Давайте еще обойму раздолбаем. Ну вот, то, что осталось. От ТЗА. И вот этот сальник потек. Потому что говно сырое. Сейчас протру и посмотрим на выработку. Здесь раковины, кратера. Просто жесть. Просто все выело. Ну, конечно, он не будет работать. И вот течет здесь. Говно. Конечно уж извините, но мне попалось откровенно говно. Это не то, что я хейтер ТЗА, я наоборот, я любил ТЗА, я бомбил за них, ставил только эти помпы, продавал только эти помпы, когда работал на дядю. Вот, я имею в виду дядю в кавычках. Сейчас понял то, что сейчас они лоханулись. Маркетологи, все дела, подшипники дерьмо.
Шариковые, надо роликовые ставить. Сальники, дерьмо. Единственное, что здесь осталось от ТЗА, это хорошая крыльчатка, которая крайне сложно поддается деформации. Потом шестерня хорошая, очень. Она качественная, очень дорогая. Корпус классный, базару нет. Живучий. Но остальное, сальники и подшипники, дерьмо. Вы уж извините, но это не то, что было раньше. 15 тысяч. Ничего не было перетянуто, все был огонь. Если было перетянуто, то просто бы смазка закипела, превратилась бы в песок, но сальник все равно был бы жив, и антифриз бы не потек. Все началось с сальника. Вот и все. Даже подшипники шариковые, они не усиленные, они мелкие. Ну, не должна она просто была выжить. Не должна. Компания ТЗА, сейчас я обращаюсь к вам. Если смотрите этот видос, если вы видели это вскрытие, вы мне скажите, может быть реально это подделка, может быть в Кузнецке нету оригинала. Если вы это смотрите, свяжитесь, мы с вами поговорим, вы пришлете оригинал, разберем, посмотрим, так уже разберем нормально и посмотрим, какая должна быть начинка в оригинале. Ну что, ребята, в будущем на эту машину я ставить не буду, такую помпу. Буду ставить либо дешевую Лузар, либо Дольц. ТЗА уже отпадает в любой упаковке, красной, там синяя, просто по барабану. Вот, а в 11 уже стоит Лузар. Все, ребята, кому понравился видос, ставьте лайки, смотрите, какие у вас помпы. Если вы купили это недавно, блин, следите за помпой. На дальние расстояния с ней не ездите. Все, ребята, всем удачи и пока. Надеюсь, фирма меня не сгреет. Типа, что-то ты сделал нам антирекламу. Но опять же, я не говорил, на каком заводе это все делается, в каком городе. Просто купил. И вот такое качество. Поставили и такое качество. Все, всем пока.